Сьогодні, коли у всьому світі відзначають день боротьби із цукровим діабетом, з гостем нашої студії поговоримо про причини та лікування цієї хвороби. Приєднатися буде корисно та пізнавально. Гість нашої студії сьогодні доктор медичних наук, професор кафедри клінічної фармакології та клінічної фармації Національного медичного університету імені Богомольця Леонід Пінський. Доброго ранку вам. Доброго ранку, дякую, що ви з нами. Дякую. Так, ну для початку, мабуть, коротенько нагадайте, все чули, так, цукровый диабет, он на на слуху, а это за захворювання? Потому что, кто-то и не знает, слава так. богу, что это такое? Uh, если сказать четкую формулировку, которая принята во всем мире, сахарный диабет ⁇ это гетерогенная болезнь, которая характеризуется хронической гипергликемией, сочетанной с абсолютной и относительной недостаточностью синтеза и или действия инсулина, индуцированной влиянием экзогенных, иммунных, эндокринных генетических факторов, которые сопровождаются нарушениями углеводных... Водного, а, протеинового обмена с развитием микро макроангиопатии и полинейропатий. Но да. если сказать, так, это, чтобы, так, мы, так, чтобы, мы, чтобы мы разобрались, ну вот, может быть, на э, одном из следующих, так сказать, слайдов э, можно увидеть, что длительная упорная гипергликемия, то есть высокий уровень глюкозы, угу. разрушает органы и ткани нашего человека, изменяет э, обмен веществ, не только углеводный, но и жировой, протеиновый. Это в свою очередь э, повреждает сосуды, мелкие микроангиопатии крупные сосуды и результатом этом э, является масса осложнений сахарного диабета это и центральная нервная система это и почки это и нервы это и конечности это э, тяжелые повреждения сердца э, с развитием э, сложных серьезных осложнений в виде инфаркта миокарда инсультов угу. э, главной причиной э, слепоты на сегодняшний день является э, э, сахарный диабет угу. огромную серьезную проблему сейчас э, для наших пациентов стал неалкогольный гепатит Еще буквально 5-10 лет назад, когда специалисту по ультразвуковому исследованию внутренних органов нечего было написать вот человек здоров он писал: жировой гепатоз. На самом деле оказывается, что одним из серьезнейших осложнений сахарного диабета второго типа является повреждение печени с развитием неалкогольного стета гепатита, прогрессированием фиброз печени и даже развитием карци... гепатоцеллярной карциномы. Недавно общаясь с одним профессором из Мюнхена, он сказал, что в, в Германии уже сейчас создаются центры по пересадке печени у больных с сахарным диабетом второго типа. То есть это стало чрезвычайно опасной, грозной э, причиной э, э, развития э, патологии печени. Если еще 6-8 лет назад э, главной причиной пересадки почек был хронический глаукоэнфит, повреждение почек из-за бета-гемолитической uh -huh. э, это было десятками лет, то где-то приблизительно вот э, в этот период времени главной причиной э, пересадки почек стало диабетическое повреждение э, почек, диабетическая нефропатия. То есть эта тема чрезвычайно актуальна, и чем раньше мы верифицируем, чем раньше мы увидим э, клинические симптомы, чем раньше пациент обратится э, за медицинской помощью, тем больше шансов, вероятности э, пациента компенсировать и предотвратить развитие острых и хронических осложнений. Какая разница между первой и второй так Какая угу. между ними разница? И как причина выникло э, Первый и второй тип нужно помнить, что второй тип, сахарного диабета, он встречается приблизительно в 90% случаев. И угу. всего только 10% пациентов – это Хорошо. сахарный диабет первого типа. Так. Первый тип э, сахарного диабета, когда э, у пациентов истинная нехватка инсулина в сыворотке крови. То есть бета-клетки, которые продуцируют инсулин в поджелудочной железе, не вырабатывают инсулин. Причин очень много. Это гибель непосредственно самих клеток из-за вирусного повреждения, токсического, хирургического, аутоиммунного. Но физически у человека не хватает инсулина в организме человека. И поэтому нарушаются все остальные… Угу. Э, Проблемы. Это в большей степени связано с молодым возрастом, детским молодым возрастом, когда внезапно на фоне полного здоровья ребенок вдруг начинает пить много воды, часто угу. мочиться, слабость, разбитость. Конечно, опытные педиатры немедленно измеряют уровень глюкозы угу. в сыворотке крови, измеряют наличие глюкозы в моче, ставят диагноз. И этого, этих пациентов немедленно переводят на инсулинотерапию. Не хватает своего инсулина, необходимо назначить инсулин извне. Второй тип, которого 9%, 90%. Это преимущественно проблема взрослого населения. В чем суть? Инсулина у этих пациентов обычно много, но периферические органы и ткани не понимают этот инсулин. То есть возникает так называемое состояние, которое называется инсулинорезистентность. Непонимание периферическими органами и тканями этого инсулина. И какой-то период времени, 10-15 лет, бета-клетки выра... бета вырабатывают огромное количество инсулина. И каким-то образом, пытаясь таким образом компенсировать сахарный диабет. Но через 15-20 лет эти бета-клетки тоже иссякают. И больной с сахарным диабетом второго типа в такой ситуации потребуя призначения инсулинотерапии. Это все легко определить с помощью лабораторных тестов. Есть цепептиды, иммунореактивный инсулин и как только у больного с сахарным диабетом второго типа резко снижается концентрация инсулина, мы тоже этого пациента переводим на инсулинотерапию. Вот такие крайности возникают. Ну как как вообще причины возникновения диабета? Знаете, как говорят, не ешь сладкое, у тебя будет А механизмы, запускают? Нет? Если okay, при первом типе э, сахарного диабета второго, э, при первом типе э, сахарного диабета, э, когда разрушается бета-клетки, по большому счету никакого большого значения, э, сколько вы употребляете э, эти дети Употребляют угу. глюкозы нет. Угу. Там главными является вирусное прямое вирусопатическое действие. То есть вирусы, как саки, кори, краснухи, других, другие внешние Может быть, факторы, пусковым. Не таким... просто пусковым, а прямым цитопатическим действием. Ага, То есть, вирус нет, так... уничтожает эти бета-клетки. Или, например, возникают инсулиниты, когда моноциты, лимфоциты направляются в поджелудочную железу и физически уничтожают эти бета-клетки. Угу. Сказать, что здесь какое-то существенное значение да. играет имеет только очень небольшого количества пациентов Во, При втором типе, которого, подчеркну, 90%, важным является масса тела человека, угу. потому что провоцирующим фактором является большая масса тела, э, стрессы, перегрузки, э, нарушение пищевого режима. Э, масса факторов, которые провоцируют вот эту инсулинорезистентность. Хотя за последние там, буквально 10-15 лет ситуация и в этом плане стала меняться. Очень много детей, подростков, э, у которых есть инсулинорезистентность. То есть мы видим сахарный Диабет, это инсулинорезистентность у подростков. Причина какая? Фастфуд, это а -а -а. сладкие напитки, это а -а -а. карбогидратная еда, которая провоцирует ожирение и развитие сахарного диабета второго типа. С другой стороны, сейчас растет количество латентного аутоиммунного диабета взрослых. Что это такое? Вдруг в возрасте 35-40 лет на фоне какой-то иммуностимулирующей, иммунокоррегирующей терапии собственные клетки организма человека, э, лимфоциты, моноциты, начинают уничтожать бета-клетки. И вдруг ни с того ни с сего уже в зрелом возрасте впервые выявленный сахарный диабет уже с низким уровнем инсулина. Это называется ладолатентный аутоиммунный диабет взрослых, который часто, сейчас стал частой причиной э, прогрессирования вот этого э, углеводного, нарушения углеводного обмена. А вот симптомы, какие первые симптомы человек может в себе заметить? Если э, при первом типе сахарного диабета, конечно, главными является полидипсия полиурия. То есть частое э, питье, э, uh -huh. пациенты начинают пить 3-4 литра воды, ночью встают э, попить воды. Uh -huh. Я часто задаем такой вопрос, скажите, а ночью вот вы встаете попить воды, стоит чашка там, допустим, с, с каким-то напитком возле вашей кровати, там, или ребенок uh -huh. стоит. Э, вообще жажда не характерна для сна. То есть ночью человек не испытывает My чувство жажды, но mm -hmm. должен спать. А, но если эти симптомы появляются, то э, частое мочеиспускание и так далее – это грозный такой клинический симптом. Еще кроме этого при первом типе сахарного диабета появляется зуд кожи. Mm -hmm. вот, э, причем мотивированный Сыпи нет, а зуд есть. Э, возникают симптомы нейропатии, возникает, так, так называемая, терпкость в руках, э, чувство э, онемения э, и так далее. Могут повреждаться почки. Но обычно при вот этой полидипсии, полиурии, э, мамочки увидят эти все симптомы, немедленно исследуют на кетоновые тела, на уровне глюкозы, на гликозилированный гемоглобин и быстро верифицируют сахарный диабет у этих пациентов и э, назначают инсулинотерапию. Это еще первый тип. Это первый а тип. Другой? Второй тип, к сожалению, пациенты впервые обращаются к врачам общей практики, эндокринологам, э, эндокринологам э, через несколько лет после начала э, первых клинических проявлений. То-то они не знают процесс. Слабость, Разбитость, общая утомляемость, ну чуть может увеличилась, списывают, что жара, там много воды пью. Да. И часто, очень часто первым обращением к врачу это бывает вот эти дезостезии, парастезии, периферических органов и ткани. Начинают болеть руки, начинается вот эта терпкость, как говорят пациенты, вот у меня терпкость uh -huh. в руках. Часто бывает боли в области сердца, ишемическая болезнь сердца, и человек начинает углубленно изучать, а почему у него эти коронарные сосуды сужены. Да потому что развился атеросклероз, как прямое осложнение сахарного диабета второго типа. Поэтому, к сожалению, большое количество осложнений сахарного диабета второго типа из-за поздней верификации. Или чепот поступает с пневмонией, гастритом, каким-то любым другим заболеванием, делают, исследуют уровень сахара и, и находят случайно, находят в первую выявлены сахарный диабет второго типа. Таких пациентов очень много. За последние пять лет ведь сахарным диабетом второго типа э, стали заниматься ведь не эндокринологи, а сейчас эту э, курацию этих пациентов, лечение отдано на э, семейным врачам, э, терапевтам, врачам общей практики и, и семейной медицины. Почему? Потому что их просто физически огромное количество, угу. и эндокринологи не в состоянии справиться со всей ситуацией. Если уже идут тяжелые осложнения, острые, хронические, э, если это инсулинотерапия, то, конечно, конечно, це эндокринологи. а так ми э, рассказываем, объясняем нашим студентам э, о необходимости тщательного изучения і діагностики і лечения сахарного діабету прежде всего второго типа. Тобто, mm -hmm. для того щоб э, не сталося це зненацька через два роки, так потрібно якось себе ну, якісь обс... дослідження, дослідження проводити дослідження, так? Так. так, здавати аналізи на да. цукор і так далі. Так тут всегда нужно о таком нюансе. Ми тоже рассказываем, так сказать, это нашим студентам о том, що. Когда мы назначаем исследование уровня глюкозы любому нашему пациенту, ведь они на следующий день не идут. Они обычно, чтобы результаты были лучше, 2-3 дня они поголодают, они выждут, так сказать, там, вот, а на третий там, день где-то пойдут и сдадут этот клинический анализ крови. Для того, чтобы реально оценивать э, наличие вот этой упорной длительной гипергликемии, высокой концентрации глюкозы uh -huh. в крови, есть такой метод гликозилированный гемоглобин. Он является стандартом и э, у нас в Украине, и в Европе, и во всем мире. Поэтому, может быть, кроме исследования уровня глюкозы в сыворотке крови, разумным, целесообразным, вот скрининговым, то есть для всех методом можно назвать гликозилированный гемоглобин. Вот он даст совершенно объективную э, оценку, Точно скажу. сколько по времени, дли, дли, что по, по, по времени длительно у человека э, есть гипергликемия. одной из реальных, главных проявлений uh -huh. сахарного диабета второго типа. Он доступный, он недорогой, поэтому есть еще тест толерантности к глюкозе, когда у человека совершенно нормальный уровень глюкозы, но есть генетическая предрасположенность к сахарному диабету второго типа. Например, сам этот пациент родился с массой больше 4 килограммов. или uh -huh. это женщины, которые родили ребенка с массой больше 4 килограммов. Это курение, это ожирение, это атеросклероз, это наличие каких-то кардиальных проблем, выявленных или на... ЭКГ или субъективно э, ощущаемых. Это длительно незаживающие раны. Вот пациенты, например, хирурги четко знают, что если у человека вот плохо, торпидно течет э, какое-то хирургическое заболевание, то обязательно нужно исследовать гелькозилерный гемоглобин или э, уровень глюкозы. Даже медсестры э, легко в, в клинике могут поставить предварительный диагноз сахарный диабет, потому что если она не в состоянии провести внутримышечную инъекцию, иголка просто не входит. Угу. Кожа у больных с сахарным диабетом становится как дерюга. Вот если вдруг согнулась иголка, во время внутримышечной инъекции, но ну, практически на 90%, что у больного сахарный диабет, ну, скорее всего, второго типа. Дрочек, какие мои бутыревные цукров в кроветке? Норма? Норма 3,3-5,5 ммоль на литр от 3,3 3 до 5,5 5. 5. Uh -huh. а, считается, если больной с сахарным диабетом э, находится в нормальном э, состоянии, то есть компенсированном, то допустимо до 6, э, до 6 ммоль на литр. И когда впервые выявлен сахарный диабет, конечно, это психологическая травма для пациента. Uh -huh. Это ужас, ну как, вот что и так далее. Во-первых, не надо пугаться, ничего страшного в этом нет. С диабетом люди живут десятилетиями. Если их компенсировать, заниматься, уделять этому э, внимание так сказать, и э, э, про, за, работать с профессионалами, которые будут компенсировать это, этот уровень гликемии. Обязательно мы рекомендуем при у, впервые выявленной сахарным диабетом, исследовать э, функцию печени, исследовать э, интенсивность цитолиза. Почему? Потому что если у человека повышенные показатели цитолиза, то есть печень не готова к интенсивному ага. лечению, то лучше назначить гепатопротекторную терапию. Подготовить к если там не заоблачные цифры mm -hmm. сахара, то, а потом назначить уже два, как в начале физические упражнения, потом диета, если не происходит улучшение через три месяца сахароснижающие препараты, вначале один, потом два, но обязательно назначают еще нефропротективную терапию, потому что четко сформулировано на всех симпозиумах, на всех конференциях, если ты защитишь у больного сахарным диабетом почки, тем ты спасешь сердце. А обязательно назначают кардиопротекцию, препараты, то есть это комплекс лечения, который, которым должен заниматься э, пациент. Хочу сказать, что сейчас большое серьезное внимание э, и МОЗ, и Министерство здравоохранения Украины и местные органы власти уделяют больным сахарным диабетом и, и много препаратов, и включая инсулин он выдается бесплатно. И вот сейчас угу. программа субвенций, когда пациентов, э, пациентам дают эти препараты э, и компенсируют таким образом их э, сахарный диабет и спасают жизнь, продлевают Жизнь. Поэтому страшного, катастрофического ничего нет. Но если не заниматься, так, не, не так. лечиться. Это может до серьезных... да. Иногда, к сожалению, пациенты поступают в остром состоянии, вот особенно это больные с сахарным диабетом первого типа. Это возникает кетоцидатическая кома, лактоцидемическая кома mm -hmm. и так далее. Это редко, но, к сожалению, тоже бывает. Мы рассказываем, мы обучаем, мы готовим наших будущих специалистов, что так тоже может быть. Любые, э, любые потери сознания, любые ухудшения, самочувствия, конечно, исследуется уровень глюкозы э, и исключается это острое патологии. Угу. Буквально коротко, у нас осталась буквально хвилинка. Да. профилактика. Есть какие-то методы, чтобы ну, все-таки до этого не, не призвало? Ну, вы знаете, есть просто стандартные э, рекомендации. Это не перегружать себя углеводной едой, э, соблюдать, желательно соблюдать нормальную массу тела, не курить. Кстати говоря, для пациентов с сахарным диабетом, вот они спрашивают, а что лучше курить или пить? Да? Ну все уже люди, а вот, то мы четко говорим, что, например, процентов сахарным диабетом второго типа, алкоголь, не сладкий алкоголь, он снижает уровень глюкозы. И они, наоборот, даже люди, находящиеся на инсулинотерапии, уменьшают. Но курение – это ну, страшный бич, который приводит и к повреждениям конечностей, и к массе осложнений. Вот, наверное, исключить курение у больных с сахарным диабетом – это, наверное, ключевой момент предупреждения осложнений. Э, специфических методов, общие физические упражнения. Здоровый способ жизни И позитивный mm -hmm. настрой. Аминь. Mm -hmm. Можу тільки сказати. Що ж, дуже дякуємо. Дійсно, дуже цікава інформація. І е, ну, я розумію, її дуже багато, і насправді ми її дуже багато отримали сьогодні. Дякуємо, що ви завіталися Дякую до нас. Дякую Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про цукровий діабет. З нами був доктор медичних наук, професор Леонід Пінський. Ми впевнені, що ця інформація для вас була дуже пізнавальною. Бережіть себе, своє здоров'я. В нас зараз невеличка пауза. Потім ми знову з вами.